Здравствуйте! Начать это видео я бы хотел с небольшого такого признания. Мне определенно нравятся клавиатуры Warmilla, несмотря на то, что все-таки это overprice, это далеко не самые лучшие клавиатуры по соотношению цена-качество, но, блин, когда ты берешь их в руки, когда ты начинаешь с ними взаимодействовать, это очень и очень приятно. Изначально, когда смотришь на коробку, на вот эти вот цвета такие розово-вырви-глазные, что-то как-то мультяшное, кажется, что вот внутри цвет будет что-то очень напоминающее либо же анимешки, либо же что-то такое абстрактно красивое, абсолютно несерьезное, но по факту дизайн клавиатуры меня удивил. Он максимально строгий, насколько это вообще возможно, не уходя в жесткий какой-то аскетизм. То есть это красиво и абсолютно строго. По самой доске сразу же на что первое обращаешь внимание, это вес 1,7 килограммов. Ё-моё, это действительно много, очень много. И ощущается, что вот во все это вложились и вложились конкретно. Единственное, что немножечко так смущает, это то, что внешняя часть клавиатуры это пластик, то есть вот, ну, вроде как и вес есть, все мощно, все солидно, но пластик. И, наверное, в этом тоже есть свое преимущество, потому что она более приятная для восприятия, когда вы как-то трогаете клавиатуру. Ну, не знаю, это спорный такой нюанс. Все-таки хотелось бы при цене 150 плюс долларов, чтобы это был металл, чтобы это было как-то вот более приятно. Ну и с задней стороны тоже этот пластик такой. Хотел начать прям хвалить-расхваливать, но что-то как-то не получается. И сразу же, раз начал уже так немножечко поддушнивать, не совсем нравится то, как сделали подключение USB для питания. В том случае, если вы используете ее в беспроводном режиме. Если вам необходимо раз в какое-то время ее просто подключать для того, чтобы зарядить, это не совсем удобно, потому что, во-первых, сам разъем USB Type-C утоплен, во-вторых, здесь есть небольшой такой отдел под кабель, то есть нужно его сюда сначала уложить и потом уже вставить. Это делать в ограниченных условиях неудобно, особенно если у вас прям большие пальцы, и да, это может стать болью для вас. В остальном, в внешнем виде у меня никаких вопросов нет. Это красиво, это стильно и хорошо. По кейкапам, естественно, это двойной PBT пластик, поэтому они будут очень сильно надежными, но при этом подсветка не будет просвечивать сами клавиши. Это с этим ничего не сделаешь, увы, особенно самих кейкапов. По переключателям, которые здесь стоят, свечи, это в очередной раз линейные. Я не пытаюсь брать только линейные, я просто прихожу в магазин Netbox, говорю, дайте что-нибудь интересное. Вот хочется, вот мякотка, чтобы было интересно и рассказать, и показать, и вам в итоге посмотреть. И постоянно попадаются линейники. Я их люблю, это мой самый любимый тип переключателей, но уже хочется спустя там 7-8 моделей чисто линейных на клавиатур что-нибудь и кликающее, что-то другое в принципе, но я обязательно целенаправленно до этого дойду. Так вот, переключатели здесь стоят линейные Silent с силой нажатия 38 грамм и точкой срабатывания 1,8 мм при полном ходе 3,6 мм. Абсолютно классическое предсказуемое решение, нравится замечательно. Сводя уже саму доску и переключатели, то, насколько все это настроили, мне определенно также нравится, потому что она очень тихая, то есть как и Warmilla's War 68, которую до этого тестировал, тоже была максимально тихая, с единственной проблемой это пробел. То есть сейчас сами послушайте и объясню. Как вы могли уже сами услышать, пробел здесь реально громкий, то есть, ну как так, то есть ты взаимодействуешь все настолько классно, но вот пробел, ну,
Неужели невозможно было стабилизаторы какие-то получше поставить? Это же не та проблема, которую невозможно решить. В той же Zone 51 Citrine, которая стоит раза в 3 дешевле, с пробелом все намного лучше. Он там звучит намного тише и не выбивается из общей картины. С другой стороны, если взять те же Dark Project из схожей стоимости или стоимости значительно более высокой, там еще будет более сложная проблема с этим пробелом. Он еще громче, поэтому не знаю, в чем здесь такая инженерная проблема все это правильно сделать, но тем не менее она присутствует. Это самая жесткая проблема из всего взаимодействия. По подсветке она здесь просто нормальная. Я, конечно, все равно люблю обычные кейкапы, которые не с двойного литья, а обычные для того, чтобы просвечивались сами буквы. Это более логичный вариант по моему мнению. Но что поделать, если вы хотите долгоживущие, то придется довольствоваться такой подсветкой, но при этом она абсолютно не бьет вам в глаза, ей можно спокойно пользоваться в темноте. Сделана она грамотно, качественно, хорошо. Особенностью конкретно данной клавиатуры является то, что она для японского рынка, поэтому у нас есть английские буквы, что стандартно, и также японские иероглифы. Я изначально думал, что китайские, но оказалось, что нет, японское, хотя бы буду узнать, как это все выглядит. По типам подключений, которые здесь присутствуют, это, естественно, через USB проводное подключение, это Bluetooth, вдруг вам понадобится, и также через радиосигнал. При этом есть, само собой, донгл для подключения по радиосигналу, и изначально он был вставлен в кейкап. То есть я не совсем представляю, куда его здесь на место эскейпа вставлять, чтобы вот он у вас был немножечко другой формы. Интересное решение, но не совсем понимаю, почему именно в форме кейкапа, как это можно использовать и как это изначально было задумано. Но, тем не менее, естественно, также в комплекте есть толстый такой хороший кабель для проводного подключения, есть инструменты для снятия кейкапов и переключателей, здесь они быстросъемные, поэтому никаких проблем с этим не будет, ничего выпаивать не нужно. Ну и, в принципе, с учетом этой стоимости уже, абсолютно нормально, чтобы так оно и было. Аккумулятор на 3400 мАч. Изначально я удивлялся этому, как так, такие объемы прям смартфонные, но в общем-то и в более бюджетных клавиатурах есть аккумуляторы на 4000 мАч, поэтому здесь, в каком-то смысле не досмотрели. И подводя такой полноценный итог, это хорошая, очень приятная клавиатура, ты чувствуешь, что она стоит явно дороже, чем $50-70, потому что все хорошо сделано в плане самой доски, то, как ее задемпфировали, это хорошая смазка, все, никаких здесь ни малейших намеков на то, что сфилонили в этом плане. Есть разделение стрелок, вокруг них нет никаких там дополнительных клавиш, это удобно, потому что в той же Sword компоновка была значительно более компактная, и это уже как такой относительный недостаток, здесь пользоваться ей удобнее. Я все же люблю, когда есть цифровой блок в самой клавиатуре, я понимаю, что можно отдельно его докупить, но хочется, чтобы это все было едино в одном стиле и на одной клавиатуре. Кому-то это не нужно, меньше места занимает на столе, супер. Так что, если вам цифровой блок не нужен, вы хотите просто купить клавиатуру, которая с завода уже будет полноценно настроена, которая будет ощущаться дорого, то, в общем-то, советовать ее можно. Единственное, что все-таки не с японскими иероглифами, а хотя бы либо же без них, либо же по-хорошему с русским алфавитом. Но это уже на ваше усмотрение. На этом пока что у меня все. Если вас она заинтересовала, то по ссылке в описании сможете ее найти. На этом буду завершать. Вам большое спасибо за просмотр и до скорых встреч.